В 21:00 торговый центр затихает, но для Валеры все только начинается. Ночь. Время для стройки ресторана «Гастромания», где порой ты сталкиваешься с неожиданностями. Сегодня задача вроде бы простая – поставить огромный металлический холодильник на витринную зону ресторана. Грузовик приезжает вовремя, но проблема обнаруживается сразу. У холодильника нет одной ножки. Словно он растерял себя по дороге. Водитель только пожимает плечами, а стройка останавливаться не может. Валера не растерялся. Нашел металлическую пластину, быстро смастерил замену, и к утру холодильник уже стоял как влитой. На стройке никогда не бывает просто. Здесь все держится на тех, кто умеет справляться с любым хаосом.